Сегодня 9 апреля 2025 года и всех приветствую из Одессы. Посмотрите, какое сегодня прекрасное, красивое небо в городе, но погода достаточно обманчива и, несмотря на то, что солнечно, у нас очень и очень холодно. Всех приветствую из Одессы. И вы знаете, судя по моему виду, то, что я в шапке, то, что я в теплой куртке, понятно, что в Одессе похолодало так же, как и в других регионах Украины. Несмотря на то, что сейчас на улице солнце, это ничего не значит. В Одессе морозный воздух и достаточно холодно. В легкой курточке уже сегодня не походишь. В Одессу временно вернулась зима. По Одесской области сегодня ночью и утром ожидали заморозки от 0 до минус 5 и предупреждали о стихийном метеорологическом явлении второго оранжевого уровня опасности. Все настолько серьезно, потому что это очень сильный удар по природе. У нас зацвели магнолии в Украине, зацвели сакуры. Все уже по-настоящему почувствовала весну, уже абрикосы цветут, что там, сливы, персики, все деревья. И вот такой удар по природе, в некоторых регионах мороз, и просто говорят о том, что урожай фруктов в этом году остается под угрозой, потому что в некоторых областях деревья, уже цветущие деревья, просто покрылись льдом. В Одессе сейчас зацвели магнолии, на Аркадийской аллее, знаю, точно зацвела, потому что мы там с вами были. Я даже не знаю, что с ними сейчас, потому что из-за такого холода в некоторых регионах они просто, эти прекрасные цветы, засохли. Не знаю, что в Одессе. Еще такая погода продержится 4 дня, а дальше обещают немного потепления. Кто-то узнал улицу, на которой мы находимся, кто-то не узнал. Но сегодня я приехала на улицу, на которой не ходила уже достаточно долгое время и не ездила почему-то. Это улица Нежинская. И эта улица буквально пропитана историей. И каждый дом, ну не каждый дом, а большинство домов здесь являются памятниками архитектуры. Вот смотрите, кому-то белая кошка перебежала дорогу. Вот здесь одна из первых брусчаток в городе. Когда-то по ней ездили кареты. А сегодня ездят автомобили, маршрутки и трамваи. И, кстати, трамвайным путям здесь тоже более 100 лет. Поэтому улица Нежинская одна из самых старых улиц в Одессе. Есть новые трамвайчики, есть трамвайчики постарее. Общественный транспорт у нас еще не весь обновили, но тем не менее движемся в этом направлении. И думаю, постепенно все трамваи станут новыми и будут украшать улицы города. С 1 апреля в Одессе отключили отопление, и так получилось, что пока было тепло, у нас отопление было, но сейчас похолодало и его нету. И вы даже не представляете, как остыли сейчас квартиры, и настолько сейчас в квартирах у одесситов холодно, и все спасаются каминами и кондиционерами. И все уже очень-очень ждут потепления. Ждать осталось недолго, только 4 дня нам потерпеть. Дальше уже будет плюс 13, плюс 11 градусов. Но вы представляете, даже школы в Одессе перевели на дистанционное обучение до конца недели из-за такого мощного похолодания, потому что дети в школах просто будут мерзнуть. Но запускать все отопительные системы на пару дней никто не будет, потому что это очень сложный процесс. В общем, остается только выходить на солнышко, немного греться, потому что такое впечатление, что на солнце сейчас гораздо теплее, чем в квартире. Знаете, сейчас, наверное, все хотят одного. Это, конечно же, мирного неба, потепления, ну и наступления настоящей весны, лета, чтобы все уже было зеленым, красивым и можно было радоваться жизни. Слушайте, иду и думаю, чего мне не хватает счастья и где его можно найти. А вот салон
эпиляции, который называется «Счастье». И если вы ищете счастье, то приезжайте на Нежинскую, и здесь вы его точно найдете. За всю историю Одессы улица Нежинская часто меняла свои названия. Она была и Овидиопольской, и немецкой из-за того, что здесь проживали немцы. Но в итоге так и осталась Нежинской, а название произошло из-за того, что в определенное время на ней проживало большое количество греков, которые приехали в Одессу из Нежина. Основным ремеслом греков была торговля, поэтому они селились рядом с новым рынком. Здесь рядом находится, кто знает, новый рынок, там они торговали, здесь жили, поэтому улица в итоге так и осталась Нежинской, хотя и еще после этого она меняла свое название. Идешь, видишь такой золотой большой зуб и понимаешь, что где-то рядом есть стоматология. Зуб, конечно, очень милый, но стоматология — это не самое лучшее место, в которое хочется попадать. А вот и она, кстати, хорошая реклама. О, смотрите, береза. Боже, береза. Это большая редкость, сейчас можно встретить. Последнее я видела только в Радужном. Смотрите, класс. Же березовые почки такие на деревьях есть. Весна. Несмотря на то, что на улице холодно, уныло, солнце, то сегодня солнечно, а до этого было холодно и неприятно, радует одно. Это то, что в последнее время у нас мало воздушных тревог и у нас нету обстрелов, потому что, как вы помните, совсем недавно у нас они были практически каждый день. И все были просто в ужасе, потому что ночи у нас действительно были страшные. Сейчас мы немного можем от этого отдохнуть. Хочется верить, что этих обстрелов уже не будет, что у нас все будет тихо, спокойно. Но, как вы сами знаете, война не закончилась, поэтому никто не знает, что ожидать каждый день, каждую минуту. Но, как всегда, хочется верить в лучшее. И вот сейчас радоваться жизни, что мы слышим пение птиц, а не вот эти вот ужасные воздушные тревоги, которые несут разрушение и опасность для города и для каждого человека. А вот известный доходный дом на Нежинской. Сейчас хочу попасть во двор, но что пока никто не выходит. Смотрите. Вот главное всматриваться в детали. Так, у меня получилось пройти. В Одессе достаточно много доходных домов, и не все зрители из-за границы понимают, что это такое. Доходный дом – это многоквартирный жилой дом, который был построен для сдачи квартир в аренду. Посмотрите, какая здесь старая лестница есть. Кто-то же под ней поднимался, но сейчас она такая высокая. И вот совершенно не внушает доверия, видите? Все закрыто, чтобы туда никто не лазил и просто не свалился. Вот такие лестницы по обе стороны. Тут голубь там пристроился себе на скульптурке. Как бы одесский двор был бы не одесским, если бы в нем не висела стирочка. Одна рубашечка, да все-таки висит. Еще обратите внимание, какие окна деревянные, но очень большие. Мое любопытство взяло вверх, и я хочу посмотреть, что же здесь внутри. Смотрите, как выглядит дом внутри, какой здесь пол. Такой интересный. И лестница. Смотрите, какой потолок. Красота, правда? И вот такая здесь лестница. Все, не буду больше нарушать покой жильцов. Начала говорить, а здесь во дворе такая акустика классная, что просто можно даже распеваться. Знаете, что мне нравится? Что в Одессе не только красивые фасады, но иногда заходишь во двор, и этот двор тебя просто впечатляет. И очень радует, что люди везде поддерживают в старых двориках чистоту, красоту, как могут ухаживать. И такие прохожие, как я, заходят и любуются этим всем. Ну и показывают.
показываю это все обязательно вам, чтобы вам тоже было интересно, и вы смотрели не только известные улицы в Одессе, но и какие-то такие интересные места. Смотрите, везде бельевые веревки. Все-таки здесь развешивают белье, но сейчас его нету. Одесские дворики — это всегда интересно, и, кстати, даже есть отдельные экскурсии в Одессе для того, чтобы прогуляться по знаменитым одесским дворикам. И, кстати, такие экскурсии достаточно часто пользуются популярностью и спросом. Людям интересно посмотреть на город, на его историю и на то, как же здесь жили и живут обычные люди. Хотите прикол? Я вышла, но я теперь не могу отсюда выйти. Обычно что-то надо нажать и выйти, но сейчас я просто в ловушке, я не знаю, как отсюда выйти. И теперь нужно кого-то подождать, просто чтобы мне открыл дверь. Слушайте, такое у меня впервые. Я пришла во двор, показала вам его, а выйти из него не могу. И у меня уже немножко начинается паника, потому что никого нету. Я просто не могу из него выйти, а у меня как бы ограниченное время. И все, и смотрите, не могу. Так что, если захотите заходить в этот двор, имейте в виду, что вы можете с него не выйти. Это смешно, но мне сейчас не очень смешно. Надо кого-то поискать, чтобы меня просто отсюда выпустили. Теперь смотрю на улицу сквозь решетку и жду, когда же меня отсюда кто-то да выпустит. Вы не представляете, какие сейчас у меня эмоции. Ну что, свобода. Вот та добрая женщина меня выпустила с этого двора. Там реально нет кнопки, чтобы выйти. Все по карточкам, по чипам. Поэтому я на свободе. Смотрите, какие красивые ворота. Котик мечтает о золотой рыбке. Класс. Очень понравилось. Одесса разная, да? Люди, вот, которые не были в Одессе, точно могут об этом сказать, что Одесса разная, в принципе, как и другие города мира. У нас есть зритель Роман, и я уверена, Роман, вы смотрите наше сегодняшнее видео, поэтому я хочу вам и от себя, и от Ирины передать большое спасибо и большой привет. Я всем желаю хорошего дня, хорошего настроения, тепла не только на улице, но и тепла обязательно в ваших домах, если у вас нету отопления. Пусть все у вас будет хорошо. И, конечно, до встречи в следующем видео. Пока-пока.